Всем привет! С вами Ваня, и вы на канале... Интересно, на каком же вы канале? Два названия: Строитель F1 или Ингой. Но больше подходит Ингой. Строитель F1, я не знаю, откуда появилась, так что вы на канале Ингой. И сегодня вторая часть прохождения игры Метель. Дождались, долго ждали, я понимаю. Да, я ленивый. Можете написать в комментариях Строитель F1, либо Ваня, без разницы, Ингорик ленивый. Но давайте снимем. Так, классический. Назад. Начать игру. Мы остановились на главе Алан. Наша Эмили, короче. Сегодня у подруги была вечеринка. Слушайте. Много гостей. Я хорошо провела время. К часу ночи я начала собираться. Вышла на улицу и села в городское такси. За окном машины ничего не было видно, была сильная метель. Мы ехали около часа до моего дома. Наконец машина остановилась, и таксист с ухмылкой сказал: «Приехали». Когда я вышла, вокруг был сплошной лес. Не успев ничего сказать, я получила удар в голову и потеряла сознание. Проснулась в старом подвале от громкого шума в соседней комнате. Через мгновение шум прекратился, и появился он. Начнем. О, реклама! Ба-ба-ба-я. Начнем. Опа, мы находимся, видимо, в клетке, да? Я говорю снова, я проходился, но это туториал, как пройти легко главу. Но я давно проходил, но я вроде все помню. Вот тут можно открыть ящик с помощью отмычки, найденной в туалете. Иногда, по редкости, можно, вот где вот эта труба, и рядом с ней можно найти лом, но мы не настолько удачливы, чтобы найти его там. В ящике тоже ничего. Видите, насколько какая у нас удача. Дальше берем отмычку. А, нет, гаечный ключ, извиняюсь. И откроем. Нужно поскорее найти выход. Тут закрыто. Сейчас, секундочку. Извиняюсь, там небольшая эта поманочка. В этих ящиках можно найти всякие разные предметы. По типу ручки и обязательно этого листка. Чистый лист бумаги. Ручка нам понадобится чуть-чуть позже. Дальше. Открываем дверьку, включаем. Заводим генератор. Твою же. А что за черт? И обязательно выключаем свет, закрываем на щитом. Аккуратненько проходим, закрываем вот этот вот ящик. Нужно вернуться обратно, надеюсь, он ничего не заметит. И все, вроде мы все закрыли. Отмычку вы не вернете. Он ничего не заметит, если это комната. Ладно, закрыть ящик. Долбаный компрессор. Пока он занят, у меня есть время заглянуть в его комнату. Запоминаем код и обрастаем обратно. 964. Код не только как у меня, он может меняться, так что запомните. 964. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Ну давай, быстрее, ворона. Быстро открываем. Ну, не обязательно торопиться. И смотрите на капканы. Капканы могут стоять везде. Но мне как-то повезло. Тут ни одного капкана. И вот этот ящик. Вводим сюда код. 964. И открыть. Берем оттуда лом. Теперь входим. Обязательно выключаем свет. Ой, нет, чувствительность, так, сейчас будет посильнее. Чувствительность побольше. Вот. Все, мы все сделали. Так, школу закрыли. Что делать с этой ручкой? Вставляем ее сюда. Открываем, а вот капкан. Ну, он тут один. Дальше. А нет, закрывать не обязательно.
надо будет когда убирать. С помощью лома берем кусок льда. Видите микроволновку? Кладем туда кусок льда, закрываем и врубаем. Ждем. Сейчас он будет действовать быстро. Твою же! Ты что там шумишь? Откроем. Забираем ключик. Я забыл. Рукоятку у меня. Я секунду сейчас. Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. О, самый идеальный момент. Он берет ящичек, выходит и уходит вот туда вот в дверь. Идет отдыхать, как сказать. Все, мы можем заходить куда угодно, главное не забывать ничего закрывать. А если мы пошумим, то он вернется. Логично, логично. Дверь его закрывать не надо, это будет опасно. Дальше проверяем шкафчики. Мешает открыть дверь. Понятно. Берем ключ. Сейчас уберу ключ, открываем. Заходим сюда, сдвигаем, забираем ножницы, закрываем. Бежим. Открываем. Ага, все правильно. Открываем. Дальше. Нам надо. Нет питания, видите? 24 вольта, но горячий пар. Нет питания, а нет, надо. Вот эту штуку открываем и все. Открываем вот это быстрее. Что за шум? Открываем. Так, все сделали, закрыли дверь. А вот эту дверь открыта, она открыта. А, я не помню. Нет, она была открыта, 100%. Шо ты маленький? Давай быстрей. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. Блин, жалко, что мы много чего не сделали. Ладно, продвигаемся. Открываем болтиками и забираем вот это. Идем сюда. Посмотрим, что в шкафчиках. А в шкафчиках лежит ведро. Ну, вы можете догадаться, на чем ведро. И вот этот рычаг. Забираем все это и смаливаем пока что. Дальше. А где? А, да. Так. Дверь забыла закрыть или открыта. Вроде. Вот видите, как у меня с памятью. Чуть-чуть плоховато. Включаем водичку, набираем ведро. Закрываем. Жали. Открываем тут дверь. Нога! Говно. За черт! Короче, быстро открываем. Вливаем. И вот так вот. Всё, побежали. Я не помню, дверь закрыта. Пофиг. Открыто. Так, я все закрыл. Кроме двери. Я не помню, что двери.
ванной! Извини. Дядя. Нас полили газом. И вау! Гальки. Гальки. Вкусный дым, ребят. Все, нам по... запустили. У нас еще на один раз хватит. Вонючий капкан, правильно. Если бы не было, нет, да ты задолбала. За черт! Так, на машине скучно момент. Вроде все на Ну, месте. все. Он доходит, открываем. Сейчас главное не попасться в этот вонючий капкан. Обходим его стороной. Выбираем масленку. Бежим сюда. Сейчас будет один из моих самых сложных моментов. Берем другой цвет. Там Что за шум? Бежим сюда. Готовимся бежать. Сразу масленку в руки и надо вышить. Долбаный компрессор. А я ничего не делал, брат. А, ты снова за инструментами, надеюсь? Так, погоди-ка. Здесь кто-то был? Ну, вроде все на месте. А инструменты кто таскать будет? Тоже надо напрягаться. Что это я один выбегаю, а ты там стоишь, сидишь, греешься. Ладно, позже. Так уже людей побывал. Я ты герой. Все. Ходим сюда. Сюда. Мне вообще не требуется вольт. Откуда? Да? Я вспомнил. Сейчас. Или нет? Я забыл, как этот щиток открывается с вольтом. Не надо. Я прям забыл. Прям сильно. Четко забыл. Боже, реально. А где? Ну боже, я забыл. Я забил. Да?
Пройдемся. Я забыл, где вонючая фигня лежит. Неужели он в красном ящике? Сейчас попробуем его отвлечь. Твою же. А, что за черт? А где? Ну, Долбаный компрессор. Ага! Попалась! капец. Так, слушай, молодец. Ладно, сегодня не смогли пройти. Я посмотрю, может, в следующей части игры мы сможем. Ребят, посмотрите нормальный. Короче, я попытался, ну хотя бы что-то вам рассказал. Дальше вам надо будет открыть эту фигню и настроить 24 вольта. С помощью там вот таких кнопочек, и там 0,6, 0,7 вольта точнее. И нам надо так настроить, чтобы ровно было 24. И дальше, как только вы включите, будете открыть, поднять лифт, вставить рычаг, забрать оттуда синюю жидкость. Потом все закрываю, насчет этого я не буду говорить, вы закрывать не забывайте только все. Потом найти листочек и налить туда эту синюю жидкость. Потом найдете название кода, отвлекаете его компрессором, да, закрываете его на щеколду, вот он зашел починить компрессор, закрываете щеколду и бежите выключайте свет, но это не обязательно. Просто для прикола. И потом бежите в его комнату, и там будет стоять сейф снизу. Вводите код, который вы увидели на листке. И когда вы откроете, там будет лежать ключ-карта. Просто бежите со всей скорости. Там, где, помните, я не мог догадаться, там ключ-карта нужна была. Открывайте эту дверь, поднимайтесь, и там будет еще одна дверь. И 4 красных рычажка. На них нажимаете, на все 4, и открывайте дверь как можно быстрее. Прям к ней прижимаете и выбегаете. Все, вы прошли. Надеюсь, вы поняли. Так что всем пока. С вами был Ваня. Вы были на канале Горик. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Ну и дзын-дзын, колокольчик. Так что пока!